Привет, дорогие друзья! Вы на канале Na'Vi Джуниор Дота 2, и это уже вторая часть противостояния рожденных побеждать. Первая часть уже вышла на канале наби Dota 2, и если вы вдруг ее не видели, то обязательно загляните по ссылочке в описании и поставьте свой лайк. Ну а мы возвращаемся к нашим вопросам. Борьба будет нарканы, правильно? Здесь как тысячник объясните, я не понимаю. Сколько новых нейтральных предметов добавили в 7.33? В, Виталь мы должны мощнить. Мы с играем. Это по твоему Майнкрафт это моя тема, да? Вот вместе с аниме, там недалеко. Только Яна обещала историю Доты, сцены. Ну тебе айк. Ты, бля, не объяснить ни туда куда ты нас затянул. Сколько лагерей нейтральных крипов на новой карте Dota 2? Мы отвечаем. Хорошо. Максон считаем. Давай, давай, давай. Давай, что мы заредим. Ты задашь, что я заредин. А, там одинаково, да. Подожди, так. Ну, 2 НШ, один большой в тройке, это 3... Лес без бокового. Сколько? 1, 2, 3, 4, 5, 5 и 3, 8. 5, Мне кажется, 12, 12. 1, 2, 3, 4, 5, 5, 8, 13, 26, правильно? В смысле, 26? Серьезно? Ну, сколько нейтральных этих а, да... всего на карте, правильно? А, всего это, это надо общих, да? Сколько у нас времени еще, подожди? 25 секунд. В, Виталий, если я не ошибаюсь, там добавили 12 кемпов, 12 кемпов, ну, типа, э, за Рейдента и за Дар, если я не ошибаюсь, я понял. А вы, а вы, а вы, а вы Рашада считаете, если что? Это же тоже как нейтрально считается, нет? Это, это, ну, не, я не верю. 4, 4 не 3, 2, не веришь. 3 2, Мне кажется, 24, Виталий, это 26 железно. 1. Я, я, давай я отвечу, да. 2, 24. 24 — это неправильный ответ. Тамирчик, считаем за 0,5, поехали. Блин, я общий лес не могу посчитать хорошо, раз.

По 14 с каждой 8? стороны. Да, ребят, доту играть, я не знаю, такого. Давайте пересчитаем, подожди. Это точно ответ. Да не, я нам врел Я захожу доту. доту. А, я смоком пы не считал, Вань. Ваня не считал смоком пы и биком пы на линиях. Правда 28? Да, здравствуйте. Да, да, Я один. На Я отпустил. Я начитал, правильно? Тогда с патчем закончили переходим к нашей следующей теме. Вот, ребята, скажите, какая вот мечта есть у каждого игрока? International. International, поехали, мы сейчас про него будем все угадывать. Немножечко. Вот. Правильно, International, который в этом году к слову возвращается снова в Сиэтл. А знаете ли вы, сколько ивентов TI прошли не в Сиэтле? Да, отвечаем, отвечаем будем считать. Понеслась. Смотри, Тамирчик, первый, первый, мы, это Германия, второй, третий, Сиэтл, четвертый, пятый, Сиэтл. Остается еще Китай, Г, Румыния. И я, по-моему, один сейчас пропускаю. Позже Китай, Румыния, Германия. И больше нигде не было, правильно? В Швеции же не было, отменили. А, еще был в, в, в Канаде. Четыре, получается, было не, не в Сиэтле. Даже четыре или пять. А ну, сколько их были? Я просто, я просто не знаю. Мы считаем их, Тамир, помогай. Хорошо, в Канаде, я считаю. Это не Кана... Ты просто запоминай, да. Канада, Китай, э... Китай, э... Германия. Я что-то упускаю, мне кажется. Один Румыния. Что-то mm -hmm. упускаю. А снесли на седьмом. Потом, потом ковид еще пропускали. Блин, они сейчас ответят на один больше, я сейчас скажу. Четыре или пять. Четыре или пять у нас ответ, Тамир. Хорошо, давай я, я, честно насчитал четыре, но они ответят пять, сейчас я где-то Вань, давай просто доверимся интуиции. Пять. Нет. Нет, я хочу четыре. Давай четыре. Это неправильный ответ. Это дельта, да все. Какой я пропустил? Какой я пропустил? Ну что, Виталь, мы, мы слушаем или это будем считать отдельно? Ну, ну, мне 5 кажется, реально. Ну, не 4, 4, 4 мало. Подожди, что я выпускаю? Что-то 5 говорим? Да, 5, да. Я 5, думаю, либо 5, 6. либо 6, но 6. Я. Ну не знаю. Да типа... 5, 5, 0, 5 баллов, им сейчас защитим. Пускай 5 будет. Халявный ответ. 5? Да. И. Основной команде улетает 0,5 баллов. Кёль, Ванковер, Шанхай, Бухарест, Сингапур. Сингапур а, был. А, Сингапур, лол. Сингапур, Сингапур был, да, Сингапур да за в прошлом году. Ох. Тамирчик, а прошлый ты не мог подсказать? Скажи, вот я... <л> ладно, я... Я все ждала, ладно, когда ты вспомнишь, что Сингапуре в прошлом ладно, году... Ладно, я, я старый вспоминаю, но ты-то новый мог вспомнить, Тамирчик? <сínt> <сínt> я часто, я в этом вопросе невероятно... Ну, сори. Ну, я говорю, мне 35 подсказывал. А, у нас сейчас два у команды Na'Vi Junior и у основной команды Na'Vi два с половиной. Найс. Итак, следующий вопрос. Все так же про International. Очевидно, что самой эпичной частью любого турнира является гранд-финал, особенно тогда, когда он заканчивается с разгромным счетом. Сколько финалов TI закончились со счетом 3-0? Мы отвечаем. Смотри, Liquid NewBee первый. Liquid первый. Тамир, ты что, считаю, вообще не хочешь помочь я мне? Считаю, я как вообще последний закончился? Хорошо, ну первый. Последний закончился 3-1. Все. Секрет э, поиграли одну. Блин, ну, это, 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 опять сейчас 3, я вспомню сейчас только 1-0, они сейчас опять схавают бал на 2, что 2 таких финала. Подожди, <свят> или, или тундер 3-0 закрыло? Вроде 3-0 закрыла, да. Тундра 3-0 закрыла? Парень, <свят> мы, Google не используем, Google не используем. Да мир, ты меня сейчас руинишь, все. Я знаю точно, Liquid Newbie больше таких финалов не было. Все деки отжимали у ЕГЭ карту, все везде карты отжимали. И если ты очень. Сейчас последний вот этот вариант. Хорошо, последний вариант, да? <смех> <смех> да, вот Тундра. Как выиграла Тундра? Ну, там либо было три 3-1, я не помню. Ребят, 30 секунд. Упей мог отжать мапу Тундра. Виталий, я уже знаю правильный ответ. Ждем, пока не накосяйся. Сейчас... Подожди, подожди, <смех> подожди, <смех> подожди. Подожди, Пупей, По отжать карту <laughs> Тундра. Ну там вообще секреты вообще нулевые. Не, не мог, не мог. Две игры, две, не игры. Мог? две игры. Да, не, давай не мог. 0 3-0. Я точно помню 3-0. Итак, да, ваш да, ответ? 2. Ответ 2, два. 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 Два, и это абсолютно правильный ответ. Да, да, я, я так хотел, вид, чтобы 3 скажете. Ливер, Тундра, секрет. И еще один вал улетает команде Na'Vi Junior. Помните ли вы самого молодого чемпиона TI? Сумеем. Следующий вопрос. А помните ли вы самых возрастных победителей TI? Помню. Хотя бы один... Ник. Что, мы, мы берем? <сёк> да, мы берем, конечно. Смотри, есть два варианта. Есть Юниверс, он реально престарелый был. Не у тебя бы один Ник Фейд Ян, по-моему, очень старичок. Прям очень-очень старичок. Можешь перечислять вот всех? Я тебе скажу правильно. Из последних надо искать линтов. Вот сейчас сколько там 33-му лет? Немного, правильно ж? Не, немного. Немного. Не все. Есть еще Мипошка. Мипошка, вот Мипошка еще старенький, по-моему, на этом фоне. Все. А что вот в твоем понимании старенький? А ну, 28, 28 примерно. Нет, Вань, ну там самых возрастных, самых. Ты думаешь, ну, тридцатку? Блин, ну тридцатку выиграл. Точно где в 30 -ку. а я где-то там. Юниверс не в тридцатку. А не считает, Он не выиграл, победы, он. да, да, в да, момент победы. Так, хорошо, Хаому, Жоу. Вот ФСБА хороший ответ. А сколько ему было? А ФСБ вообще... О, нет, он, играл, он выиграл в, Винксах, он, он, тогда еще молодой был Фейсбьян, когда он в Винксах выиграл. Это не подходит. Сеп, короче, это пусть это будет Сеп, слышишь? Не Сеп? Хорошо, я, я, я могу тебе довериться, я честно не знаю. Подожди. Все Сепу, ну, Сепу, мало ли. Все, ребята, Но я понимаю, конечный ваш ответ. А, пусть будет этот четверка, как четверка из тундры ее зовут. Он тоже там старик. Сакс? Давай Снэйкинг, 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 Снэйкинг. Давай, так он не выиграл Линд. Он выиграл, Все, он, выиграл. Тундру. Да, давай Снэйкинг. Три? Снэй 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 это правильный ответ. Понял, Тамирчик, я же вспомнил этого старичка. Так, еще, можно еще двух назвать? Фейсбиан Юниверс? Фейсбиан 25 лет. Снекин 27. Но есть еще два ника. И, в принципе, команда соперников может побороться за один балл. Короче, Максон, у меня в голове тоже Юниверс Фейсбиан и еще ППД летает. ППД на момент победы, когда ЕГЭ выиграли... Я, не уверен, я не верю, что это ППД. Ты уверен, что это ППД? Нет. Мне кажется, ППД это вообще гиблое дело. Вот Юниверс для меня выглядит как-то реально. У тебя Юниверс Но реально он, был таким уже покрепким. крепким. Прям старик. Тот, я эф фир, сколько Фира было? Эфир молодой, да, был тогда? Mm, на тот момент эфир. Ну, по идее, да, наверное, эфир не подходит. Навер, Юниверс точно ему старше был, по идее. Взял, да, сколько уроки было тогда? Ты не помнишь? Сколько ему сейчас? Ему 32 сейчас к уроке? Или нет? Да не, ну, Наверное, он 30. тогда, наверное, молодым тогда, да, все равно был? Думаю, наверное, 26 было? Юниверс Кроки, пускай будет, все равно уже, типа... Не, юниверс, юниверс, пускай Не, вижу. не, ну Юниверс со потому что потом, типа... Да, вы человек 10 сразу называть, а чего вы так всего лишь двух называете? Ваня, Ваня следит за всем. А, а, а неправильно, все равно. Займите. Да, в любом случае неправильно, потому что еще Сакса и Джерекс им по 27 лет. Mm -hmm. я, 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 вообще по Саксу думал, офигеть, лол. Поэтому, да, к сожалению, а, да. те варианты, которые вы предложили, не подходят, и вы не зарабатываете свой... Я за Джерекс вообще не думал. Свой... Я про Джерекс вообще на TI в 2014 году клуб Navi был представлен сразу двумя составами. Кто играл за Navi NA? Это невозможно. Ну, там, и, та, там, там играли э, некоторые даже вообще полу... А, а можно большинство хотя бы? Если обе команды готовы бороться, вы можете написать на 3-2-1 просто мне в чат. И мы потом посмотрим, у кого больше. Тамир, тамир я не вспомню всех бедолок никого. Нет, там, там, там совсем было передряга. Но. Я помню точно э, этого. 14-37... Э, да. Снейкинга, помню и Бракса, остальных я не помню. 3 это 0,5 баллов, стабильно. Если 0, 5... вы сейчас не добьете это больше количества, то я даю балл команде. Хорошо, все, это ваш окончательный ответ. Я четвертый сейчас называю, мы балл получаем, да? Я называю, был такой, блин, его не вспомню сейчас, ты мне, ты мне не поможешь. Был такой азиатик, был такой азиатик, мемный-мемный. Как же его звали, О, боже мой, мидер. он был немец, но он, по-моему, играл там. Он за все стаки, он за все стаки Как его зовут, немец, был там такой азиат. Прикольный. Вот oh, там остались при глазами просто. Мемный. Yeah, да, что-то сразу что допытался. Вроде немец, а вроде yeah. немец. Ну, как его первую букву сказать? Ох, ёжик. Ладно, хорошо, тогда мы к Бараксу к этому сейчас какого-то американца докинем. К 1.37 это... Сейчас какой-нибудь мы туда американца ты играл в время, Нет, сейчас, подожди, не мешай эфир. Я даже не знаю, кого можно закинуть из 10 секунд. Я, Понятно. очень надеюсь, что Google у вас... Нет, пусть Куста, не к... Куста, Куста это кейсер. Как его звали? Это Боже. 4, 2, 1 кейсер такой. Я тут с вами. Все, время закончилось. Ладно, но он там был, да, наверное? Кусов, Муса. Нет, нет. Основа э, забирает себе один балл, и там еще был Фогет. А, а, Фогет нет. точно. Фогет. Корок. И корок. Не, корок, я, бы... корок, я, корок, я точно корок, не корок, вспомнил. Корок этот на зону отлетел. Надо было Кто а вспоминать, что дело. Такие... Ну, это давно было, Макс. Вспомнили состав Нави и тогда давайте поговорим о Нави. Сколько игроков из Украины было в составе Na'Vi Dota 2 за всю историю? У ну, меня ну, есть ну, варианты ну, ответов для вас, чтобы было проще. Это, это не совсем проще. Я вам говорю варианты ответов, и на 3.2.1 вы пишите мне в чат рубрики. Первый – до 10, второй – 10, 15, третий – 15, 20, четвертый – больше 20. Мы отвечаем 10-15 сразу. Все, это наше. Да, мы берем 15-20. 10-15, 15-20 и нет правильного ответа, потому что больше 20. Да, много было. Вот такая вот Я ситуация. Бы... Ладно. А, да, есть, нужно было говорить. Записывать. А, давайте вспомним легендарного игрока навид это 2 Дэнди и у него есть две вариации именно их автографов. Первый просто Дэнди, но есть еще и уникальный. Назовите, да. что там? Написано Я назову Дэнди за босс. Пожди, либо босс, либо Терминатор, Тамирчик, помоги ему. Ладно, хорошо. Подожди, он же расписывался при мне, я что, не вспомню это? Терминатор. Так, его, Вань, там оба варианта. Он и за босс расписывался, и я, терминатор. Я, да, я. Давай, давай поделим как-то. Я ну, даже не да. знаю. Ну ты терминатор ответил, пусть будет терминатор, у тебя босс у меня, я не знаю. Mm. Я просто босс помню, что он писал. Ну, смотрите. Ну, босс был и Терминатор. Был. У нас есть The, Boss и Терминатор. У меня правильный ответ Дэнди The Superman. И третий, был. Да, был, был. Было такое. было. Так, смотрите, в данный момент у нас ситуация такая. Раз, два, три, четыре балла у команды Navi Junior и три с половиной балла у команды Основы. Поэтому мне кажется, что последний вопрос в этом раунде прям очень-очень нужен. Очень важно, да. Да, да, забираем. Не, мы его все забираем. Первый игрок в мире, который ампнул 10к рейтинга. Макс, да. да. я тебе напишу. Я думаю, я думаю, я думаю, я думаю. Так, нет. Я думаю. А, вы будете думать? Ты, Миш, да, я, бы с тобой, я бы с тобой пообсуждал. Есть минутка. Это произошло в 2017 году. Если вам это как-то поможет. Хотя, не-не, Виталий, не-не, это точно не он, Виталий. Нет, это точно не он. Ну, тот первый, кого я написал, да? 20 ну, секунд. Не, ну, первый точно нет, первый не точно. Второй тоже, мне кажется, нет. Мне кажется, на третий. Ну, а кто-то, кто там постоянно в этот промежуток времени в топах сидел? Может вот этот? Слышь, слышь, может вот этот? Три, Может, 2, да. Вообще он неплохой вариант. Всё, Неплохо я завышать. жду ваши ответы. Вы готовы? Своё написал. Да, но мы, это, мы, мы пишем Миракл. Но я не уверен. Не, Миракл точно нет. Макс, короче. Миракл 8к взял первым, я точно помню. И 11 он брал. И 11 он тоже брал. Но 10к он точно не первым брал. Хорошо, ответ первый Миракл. Второй? По-моему, по азиат какой-то тоже. Что-то ты написал? А, вы да, да. написал. не написали, как удобно? Нет, я написал, Сакса, нам кажется. А, нет-нет, ребят, Сакса, я думаю, вряд ли. Сакса, Миракл, на самом деле, это был Абет. а. блин. это. Блин, блин, кстати, можно было об этом подумать. Тамир, нам срочно... Нам же выгодно, Тамир, правильно? Что выиграли? Да. Арканы выиграли. А у меня в ванне... Клава выбирает, он пишет мне Мира. И я думаю, неужели Мира реально, типа, вот 10 тысяч первого Мира. А там просто потом КЛ. Я не понимаю, что значит КЛ вообще. И по итогам двух раундов со счетом 2-0 безоговорочно побеждает команда Нави Junior. Ребят, я вас поздравляю. Мы реванш в официалке берем, правильно? Но, как мне кажется, борьба была очень близкой. Максимально, максимально нечестная. Ваня замашнил. Ну, вы начали с телепорта, и портала, ребят. Я же как бы первый не начинал. Я, я вообще думал, не масил. Мы... Я, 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 думал, я думал, мы лампово посидим, поиграем, но вот эти телепорты, порталы, вы же сами начали. Это... Я не масил, это все Виталий. Ладно, ну... Что? Что 8 числа будет интересно очень писал. Победить сильнейший, как и сегодня, правильно? Конечно, конечно. Ну что, друзья, вот на такой вот позитивной ноте мы и заканчиваем наше видео. Уже через несколько часов мы увидим встречу наших команд в рамках DPC Лиги и посмотрим, сможет ли основная команда взять реванш уже в этом Best of 3. Пишите в комментариях, как вам подобный формат и кого бы вы еще хотели увидеть в следующих видео. И, конечно же, не пропустите этот легендарный матч. До скорых встреч!